Никогда не поверю, что вы мне интересно знать, кто из нас хозяева. Кто за нами ухаживает и заботится о нас. Поэтому мы вместе с нашим другом Барни рассказываем вам сейчас. У нас у всех 3 разных хозяина. Мою хозяйку зовут Анюта. Мы с ней вместе живем в Минске, а на лето приезжаем в деревню. Мы с Бонни еще не знакомы, но я хорошо знаю его хозяина. Моего хозяина зовут Стас, и мы вместе с его семьей живем в квартире. Вот такие у нас хозяева. А если хотите знать их поближе, можете переходить в их инстаграм. А еще мы можем снять отдельные ролики. Феликс, скажи пару слов. Я очень люблю свою хозяйку. Обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новые милые видео. А всем пока-пока. Мяу.